Всем привет, с вами канал Винди 31, и на этом видеоролике я покажу свою построечку. Его придумал не я. Ну вот, она очень простая и легкая. Это камин. Сейчас я покажу, как ее построить. Делаем 3 на 3. Теперь ставим сюда 3 блока. Эти вспомогательные ломаем. Сюда ставим раздатчик, да. Теперь не глючи. Теперь ставим сюда поршень и сюда адский камень. Теперь ставим сюда выбрасыватель, сюда воронку, выбрасыватель, ставим так редстоун факел. Теперь берем редстоун компаратор, ставим сюда и последние штрихи сюда ставим. Теперь берем редстоун факел, ставим один сюда, один сюда. Вот она уже заработала. Теперь берем рычаг и включаем. Вот она заработала. Включаем, включаем, включаем. Вот оно работает. Теперь остается задекорировать просто. Как вам удобно, как вы хотите. Можно вывести рычаг вперед редстоун факелом. Берем редстоун и будем сюда. Ставим рычаг. Пробуем. Рычаг работает. Включаем и включаем. Все работает. Подписывайтесь на мой канал Винди 31. Ставьте лайки. Рекомендуйте мой канал своим друзьям. Всем спасибо.